Всем привет! Сегодня у нас будет, я буду рассказывать, что вот у нас вот на Новый год, чтобы повзрывать петардами, вот есть такая колонка, как бы старая уже, горелая, вот со шнуром, то есть шнур есть, все перемотано, замотано, эта часть снимается. Зачем вообще она здесь? Динамик там вдавленный, ну, не разорванный, просто чуть вдавили его. Довезли, и все. В общем, это все нормально. И еще вот такой вот алмак, но у него есть проблемочка. Ну, здесь вот он, короче, вот эта хрень сгорела. И вот здесь вот тоже все полетело. Я его потом еще... То есть здесь было изначально 4 штуки. Я одну разобрал, вот для сравнения, сколько оттуда было меди. Это много меди. Так что если подорвать петарды, можно будет вообще окупить все эти петарды. Вот этой всей медью. Если что, это еще не все. У меня на гараже есть радио, утюг там. Ну, тоже вот не рабочие. Радио вообще не рабочий, утюг пытается греться, очень слабо нагревается. И все. Все его звуки жизни. В общем, всем спасибо за просмотр, всем пока.